Как вкусно пахнет. Грибы. Да, грибы. Пища богов. А ты уже ел? Нет. Вот сперва сам и попробуй. Я рисковать не буду. Правильно. Что правильно? Все-таки грибы. Мало ли что. Ребята, может, сначала ей дадим? Бекенты отнеси. Иди за ней. Проследи, не подохнет ли. Что будет, то и будет. Черт с ним. Нет, я не верю. Клянусь тебе, все-таки было. Я просто это придумал. Говорю, топором ударил. Ну как, Бекент и собачка, а? Подохла собачка. Не получается. Ничего не выходит. Ты что, Романов? И ты отравиться хочешь, да? Почему я должен отравиться? Собачка-то сдохла. Да, ну и что? Ее машиной задавила. Машиной задавила. Да. Правда? Да.